Шаурма на природе. Это кебаб, что ли? Иди нахуй. Это шаурма по-чувашски. По-чувашски. Вот так вот сидим. Да, ветки летят. Вот так вот Помогать сидим. Ветки чуть-чуть иногда. Сейчас сдуем. Вот ветка, сука. Да похуй. Это... Съедим. Съедим. Красота. Там вот на костре уже готовятся шаурмы. Шаурмы. Да, это ладно. Мясце. Это купаты. Вот Купаты. большие можно. Сегодня без шашлыка обошлись. Так что вот такие дела.